Яблоки настолько распространены, что вы даже не беспокоитесь о том, действительно ли они так же здоровы, как говорит поговорка «одно яблоко в день не пускает доктора». В то же время яблоки сильно недооценены. Суперпродукты со всего мира, кажется, лучше и полезнее, чем яблоко. Но это не тот случай. Свежее яблоко из местных садов, возможно даже старый сорт яблока, оказывает удивительное целебное воздействие на организм. А если вам не нравится есть целые яблоки, то приготовьте себе яблочный сок. Яблоки снижают риск заболевания. Многие научные исследования неоднократно подтверждают, что диета, богатая фруктами и овощами, может значительно снизить риск хронических заболеваний. Причина такого профилактического эффекта фруктов и овощей заключается в высоком содержании так называемых фитохимикатов. К ним относятся, например, полифенолы, флавоноиды и каротиноиды. В яблоке именно из этих групп З: кверцетин, катехин, кемпферол, гесперетин, мирицеотин и флоридзин. Все это мощные антиоксиданты с противовоспалительным действием. Неудивительно, что эпидемиологические исследования всегда показывают связь между употреблением яблок и снижением риска развития рака, астмы, диабета и сердечно-сосудистых заболеваний. Да, последнее вещество флоридзин, по-видимому, защищает от потери плотности кости, как показали первоначальные исследования, и таким образом, может внести важный вклад в профилактику остеопороза. Однако состав активных веществ сильно варьируется в зависимости от типа яблока. Кроме того, в процессе созревания изменяется состав, так что незрелые яблоки дают не только зрелые, но и другие соединения. Хранение также оказывает влияние на фитохимическое содержание, хотя и меньше, чем переработка в компот, яблочное пюре или приготовленные соки. Поэтому яблоки никогда не должны готовиться. Яблоки и их польза для вашего здоровья. Яблоки должны быть в меню каждый день. Особенно во время осеннего сезона сбора урожая, они помогают вам похудеть, предотвращать астму, защищать от рака, очищать печень, восстанавливать кишечную флору и полезны для мозга, только маленький выбор всего, чтобы представить положительные эффекты яблока. Яблоки помогают с потерей веса. Когда дело доходит до потери веса, вы обязательно должны отдать предпочтение всем яблокам. Они помогают вам похудеть лучше, чем яблочный сок. Съешьте среднее яблоко в качестве закуски за 15 минут до основного приема пищи. Эффект невелик, но он определенно способствует успеху вашего клиента. Вы экономите, так вы узнали, не менее 60 килокалорий. В соответствующем исследовании испытуемые съели на 15% меньше основного блюда после яблочной закуски. Поскольку пища в этом исследовании содержала около 1240 килокалорий, это было 186 килокалорий, которая потреблялась меньше. Из них один теперь вычитает калории из яблока, в настоящем исследовании было 120 килокалорий, так что упомянутые 60 килокалорий остаются. Обработанные формы яблок, мускусный сок и сок, не дали сравнимых результатов в этом исследовании. В бразильском исследовании, описанном в выпуске журнала Nutrition за 2003 год, также было обнаружено, что употребление яблок, и груш тоже, приводит к снижению людей с избыточным весом. 400 женщин были разделены на 3 группы. Одна группа съела порцию овсяного печенья 3 раза в день в дополнение к обычным приемам пищи, можно было бы ожидать эффекта от овсяного волокна, вторая 3 раза в день яблоко, а третья 3 раза в день груша по 12 недель каждая. Группы яблок и груш потеряли по 1,2 кг каждая, группа овсяного печенья не уменьшилась. У 2 групп фруктов также был более здоровый уровень сахара в крови через 12 недель, чем в группе с овсяным печеньем. Яблоки и яблочный сок предотвращают заболевания легких. Человек, который регулярно ест яблоки или пьет яблочный сок, реже страдает от астмы, согласно финскому исследованию, проведенному среди 10 000 мужчин и женщин в 2002 году. Высокое содержание флавоноидов в яблоках усиливает функцию легких и, таким образом, снижает восприимчивость к астме и многие другие легкие, а также болезни сердца. Таким образом, исследование показало, что чем больше кверцеотина, одного из флавоноидов в яблоке, потребляется человеком, тем ниже смертность от болезней сердца. Кверцетин также уменьшал риск развития рака легких и диабета 2 типа, одновременно снижая риск развития инсульта, если в пище содержалось много кемпферола, нарингинина и гесперетина, всех флавоноидов, которые, как известно, также содержатся в яблоке. Нечто подобное было обнаружено в австралийском исследовании с участием 1600 взрослых. Те, кто ел много яблок и груш, страдали от астмы не так часто и имели более крепкие бронхи.
Яблоки и яблочный сок защищают печень. Яблоки и естественно мутный яблочный сок являются своего рода защитным эликсиром для печени. Согласно исследованию, проведенному в марте 2015 года, предположительно полифенолы в яблоке, олигомерные процеинидины, обладают сильным химиопрофилактическим действием и поэтому могут защищать от гепатотоксичных химических веществ. Другие исследования показали, что полифенолы яблока могут защищать от окислительного стресса и, следовательно, митохондрии, электростанции наших клеток, от повреждений. Полифенолы яблок также делают это, когда, например, принимаются обезболивающие, которые обычно повреждают клетки печени и кишечника. Индометацин является одним из таких обезболивающих. Яблоки могут защитить печень и кишечник от этого препарата, в зависимости от дозы препарата и количества яблок. В то же время яблоки помогают кишечной флоре поддерживать здоровый баланс, что, в свою очередь, облегчает работу печени. В случае больного кишечника, с другой стороны, процесс пищеварения замедляется, и в кишечнике развиваются многочисленные токсичные вещества, которые теперь попадают в печень через кровь для детоксикации. Поэтому восстановление кишечника всегда является одним из первых шагов, если вы хотите сделать что-то хорошее для печени, и яблоки или яблочный сок, очевидно, помогут. Яблоки и яблочный сок полезны для кишечника. Описанное влияние яблок на кишечник, по мнению некоторых ученых, является одной из главных причин, почему яблоки оказывают такое хорошее воздействие на здоровье. Поэтому они считают, что яблоки оказывают положительное влияние на их здоровье, потому что они помогают восстановить кишечную флору. Потому что кишечная флора, как известно, является местом, где локализуется большая часть иммунной системы. Когда иммунная система сильна, а кишечник здоров, почти не может развиваться какое-либо заболевание. Что делает яблоко таким благоприятным для кишечника, так это сочетание флавоноидов, полифенолов и клетчатки, пектина. Исследования показывают, что употребление яблока увеличивает количество короткоцепочечных жирных кислот в кишечнике, что указывает на то, что кишечные бактерии превращают клетчатку яблока в эти жирные кислоты. С одной стороны, яблоки служат пищей для кишечной флоры, а с другой стороны, они обеспечивают хорошую регенерацию и уход за слизистой оболочкой кишечника, так как полученные короткоцепочечные жирные кислоты используются клетками слизистой оболочки кишечника в качестве поставщиков энергии. Яблоки и яблочный сок поддерживают здоровье мозга. Те, кто любит пить естественно мутный яблочный сок, ежедневно, также могут снизить риск развития болезни Альцгеймера. Потому что яблочный сок должен препятствовать, так исследователи в 2009 году в журнале «Болезнь Альцгеймера» образованию бета-амилоида в мозге. Бета-амилоиды – это отложения, которые также называют старческим налетом и связаны с деменцией. И даже если болезнь Альцгеймера уже диагностирована, яблоки и яблочный сок должны быть частью рациона. В этом случае регулярное употребление яблок может улучшить поведение пациентов, согласно исследованию, проведенному в июне 2010 года. Исследователи из Университета штата Массачусетс Лоуэлл, США, обнаружили, что употребление 1/4 яблочного сидра в день, разделенного на 2 порции и выпитого в течение 4 недель, у людей с болезнью Альцгеймера от средней до тяжелой степени улучшает их поведение и психическое состояние. Здоровье почти на 30%. Особенно улучшились страхи, нервозность и бред. Яблоки и фруктоза. Яблоки считаются очень богатыми фруктозой фруктами, а фруктоза, как известно, здесь и здесь, не так полезна для здоровья. Но пример яблока еще раз очень хорошо показывает, что вещество само по себе неплохо, но важно то, в какой форме и, конечно, в каком количестве вы его принимаете. Если вы принимаете фруктозу в концентрированном и изолированном виде над безалкогольными напитками, соками из концентрата или сладостями для себя, то это может быть весьма вредно. С другой стороны, при употреблении натуральных фруктов или их натуральных соков этот вредный эффект не проявляется. Коктейль из всех других, очень полезных веществ, предотвращает вред, наносимый фруктозой. Наоборот. Может даже случиться, что фруктоза имеет полезный эффект здесь. Конечно, не стоит жить одному на яблочном соке и пить его галлонами. В этих исследованиях субъекты никогда не потребляли более 250 мл высококачественного яблочного сока в день, несмотря на это небольшое количество, оказывали очень положительное влияние. Какой сорт яблок самый лучший? Здесь представлены тысячи сортов яблок, древних и совершенно новых. Новые часто бывают огромными, безупречными и остаются в супермаркете неделями. Их вкус обычно сладкий и мягкий, часто мягкий.
Старые сорта все еще имеют вкус яблока, который на самом деле должен быть на вкус ароматный, пряный, кисло-сладкий, иногда также кислый или лимонный. В садах они процветают меньше, чем на старом добром лугу. Они требуют меньше пестицидов, если есть, и более устойчивы к болезням. Их доходность менее рассчитываема, есть хорошие годы и менее хорошие. С вами был канал Человеческое здоровье, подпишись, чтобы не пропускать следующие полезные видео.